Книги читаем. А еще что мы делаем в библиотеке? Книги берем. Книги берем. А в этой библиотеке мы будем заниматься ремеслом. Это новая библиотека, называется у нас Art Lab, мастерская ремесел. Гончарное дело, ткачество, швейное дело, валяние из войлока и даже фото- и видеоискусство. Все эти виды творчества были представлены на Дне открытых дверей, который прошел в Стерлитамакской юношеской библиотеке. Здесь функционирует мастерская ремесел Art Lab. И во время экскурсии детей познакомили с этими интересными ремеслами. Мастерская реализована в рамках программы поддержки местных инициатив. В рамках Дня открытых дверей мы знакомим наших гостей с нашей мастерской. Они могут узнать о каждом виде ремесла, познакомиться с этим ремеслом и выбрать, на какой бы мастер-класс они хотели бы приходить к нам и записаться на этот мастер-класс. В принципе, деткам очень это нравится. Мы сегодня увидели очень такой активный отклик. Такие инструменты древних ремесел, как ткацкий станок, гончарный круг, ребята видели впервые. И почти каждый из них захотел прийти на мастер-классы и попробовать смастерить что-то своими руками. Мне понравилась гончарная лепка. И мне понравилось, как шьют коврики. Мне понравилось больше всего гончарное. Мне бы понравилось рисование, может быть, и как ковры шили, и глину, когда лепили. Еще и когда из искусственной шерсти делали там какие-то рисунки. Я увидела гончарный круг. Первый раз в жизни. Мне понравилось больше глина. Мне очень понравилось ей, потому что лепить я сама лепила глиной. Нажимая педали, у нас поднимается ремиза. Челнок, на котором намотаны нити, продеваем вот так вот через ниточки. И, отпуская педальку, с помощью бердо прибиваем. Нажимая следующую педаль, поднимается следующая наша ремиза, и таким образом мы проделаем наш рисунок. На мастер-классы по гончарному делу обычно приходят ребята старше 7 лет. Конечно, можно и помладше начинать, но будет сложнее в плане физической подготовки. С 7-8 лет ребенок уже может учиться выкручивать простые изделия в форме цилиндра, вазочки или, например, небольшой пиалы или тарелки. Если ребенок с детства рисует, он что-то пробует мастерить, лепит, может быть, вышивает, скорее всего, ребенку понравится гончарное дело. Но, конечно, не всем нравится глина, не всем нравится ее трогать, потому что это такой все-таки материал природный, и не каждый ребенок к этому готов. Для таких ребят у нас есть мастер-классы по росписи и декорированию керамики. То есть можно будет уже созданную керамику, обожженную, только расписать или нанести какой-то свой декор. В такой мастерской можно не только провести время с семьей или друзьями, но провести его с пользой, научиться какому-либо виду искусства и забрать с собой результат своего творчества. Гульнастой Мухаметова, Игорь Яковлев, телеканал ЮТВ.